Я увидел, летит радостный такой. Привет, чудо мое. Чудо мое. Типа. Никто больше солями не дает. Красавец. Я бы тебя с собой увез бы. Хотя, скажи, что мне там делать? Да, спасибо. Все, пока. Я пошел, пока. Дождя нет, столько пролазил сегодня, если бы дождь был. Вообще, я бы уже весь бы был, с таким ветром весь бы был мокрый вообще со всех сторон. Полностью. Дождя нету, классно. Правильно, возле ресторана тусуйся, кто-то что-то додаст. Запахи здесь хорошие. Там кто-то там взлетает, не пойму на чем. Ничего не пойму. О, это у них типа воздушного змея, что ли? Надо подойти посмотреть, нифига ж себе. Они на той штуке летают, ничего себе. Вот это, я такого еще не видел. И оно бежит, и он бежит. Бежит радостный, веселый, да? Позитивчик. Вы не представляете, какой ветер сейчас здесь. Это просто фантастика. Интересная штука. Это крылья, короче. На них можно летать. Бомбить, тебя привязать, ты точно полетишь. Вот так вот сейчас, если бы я шел вдоль набережной, наверное, до своего отеля, он бы меня до отеля и довел бы все полчаса или сколько там идти. Я еще ни разу пешком не ходил до отеля. Обычно здесь находишься, так ноги болят, что уже просто сил никаких нет. Сейчас посмотрим на эти крылья. Себе какие-то птица прям. Пошел на пляж. Крыла. Интересно, для каких они цели? На них реально можно взлететь в воздухе обычно. Бомбинчик лег на песок и отдыхает. Молодец. Красава. Пляжные процедуры бомбинчика. Тебе душ включить? Будешь душ принимать? Красавец. А ты понимаешь меня, да? Ты знаешь русский язык. Три реки в волны. Но это еще... По сравнению с тем, что будет вечером, наверное, это еще цветочки, я так думаю. Блин, где ж мой отель? Вот так вот, если бы там бы знать, где он приблизительно хотя бы. Это городская администрация, вид сзади. Машина из Германии. Оля, привет. Это не вы приехали? Все, прощаюсь я со своим четвероногим и пойду, чтобы он за мной не бежал, пусть тут тусуется, может, покормят его там в конце дня в ресторане. Красавчик. Собаки счастливы, он летом тут купаться может спокойно. Ну, в смысле, он то и сейчас может купаться спокойно.